Самое доброе утро, 6:52 или 52. Встаем. Ой-ой-ой, как ночь прошла у меня. Прекрасно, спала как ребенок. Звуки утра. Опять хрюкает аллигатор. А этот опять прилетел. Вот с утра до поздней ночи сидит на моем зеркале. Все смотрит на себя, бьется с собой. Драться не с кем. Эх ты. Все, сейчас я уезжаю. Поеду на источник. Наплаваюсь с рыбами. И вечером домой. Не хочу уезжать отсюда. Не хочу. To leave fruit for the mm-hmm. Okay, so these little berries are like mm-hmm. half the size of the top, trying to peck underneath it. So, and meanwhile, he's doing that, and I grab the broom and I sneak around the other side. I swat at it. You might be let familiar. Me eat one. Он говорит, что он ест эти листочки. This one? This plant has these leaves, and this is one of several species, but the not this one is to take my advice or from someone like me. I mean, mm-hmm. you should look it up and. Know your books if you're going to do it. Mm-hmm. And I'm not afraid of anything. This is loaded with vitamin C. This looks like a mm-hmm. clover, yellow flowers. Mm-hmm. And I will eat this also. And I've got about 4-5 maybe that are around in this campground that I eat. What? And if you chew it, it does. I've tried drying it one day. Mm-hmm. It didn't help it much. Now here you can see this is more of the same. The same pepper? Plantain. And there are several plantains. That's mm-hmm. not pepper. This is a pepper. Mm-hmm. Poor man's pepper. Mm-hmm. And you should not take a person's advice like I'm saying. I understand. You. Don't worry. Do your own research. And take small amounts because it also might be a problem for you and not for me. No, people are different. I'm eating right now. Good. I love it. The pepper is peppery. I mean, what I just ate there is real mm-hmm. tasty to me. I have to show him his machine, his battery, because he's also in the machine. Are you watching YouTube, Van Life, people? Not a lot. Oh, I adore it. I adore when somebody cook inside of the car. My stuff is... staying in a beautiful place. Science and engineering. And new research is what I concentrate on these days pretty much. Mm-hmm. And so I don't get... I mean, it's always just beginner stuff, and mm-hmm. Yeah. See?
Okay, I will show you this way. And this one battery, it's so good for, I have two fans, one and two, if it's so hot. And this is my Jackery. I have solar panels here. Jackery 1000. 1000 watts? And yeah. And there is my small refrigerator. Uh-huh. Okay. You can use it as a freezer or like refrigerator. I like the size. Too. Here is my food. Here is my everything. And let me see your charger. It's solar battery, yeah. 80 лет. Alright. See, I prepared. I should do that also. Yeah. To travel. To travel, I have yeah. everything. That would be better than what I do presently. Yeah. Because they create new one. Uh-huh. Big one. For 8,000 watts. But I don't need too much. No, I don't need. And I have my my table. It's a wonderful table. Oh yes. Easy. Just easy. Right. And that's it. Excellent. You're advanced compared to I am. Advanced compared to what I do. Mine, I'm still messy, but also struggling. And changing all the time, always changing. Yeah. Always improve. Yeah, me too. And the kayak used to occupy so much. Yes, yes, I could. Yes. And now they have fold downs. But it's an inflatable. I don't like. I love real. There real is one that is not inflatable. It is rigid. When it goes up, and the inflatables, I'm not sure I trust them. So, thank you very much. Thank you. Дяденьке 80 лет, такой симпатичный, но он что-то тяжело ходит, конечно. Мы долго-долго сидели с ним и с другим. Ну, конечно, видно, что ему 80 лет. Ну, он 17 лет путешествует в машине. У него есть дом в Огайо, но он любит путешествия. Он говорит, я только путешествую. Вот здесь он 3 недели оставался, вот он ездит по всем штатам. Молодец. 6 детей у него, 4 внуков. Хороший такой дяденька, работал инженером всю жизнь. Итак, я разогреваю свою вчерашнюю еду, что у меня осталось. Тут курочка, картошка. И вот я бросила сюда одно яйцо. Хотела поджарить, думаю, да зачем мне батарейки? Все, батарейка, йог. Йок, батарейка йок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, я уезжаю со своего насиженного места. Так жалко уезжать, вообще не хочу, но надо. Есть слово надо. Хочешь, не хочешь, но надо. Такую красоту покидаю. Я сюда скоро вернусь. Наверное, в пятницу или в субботу сюда вернусь на целую неделю. Боже, какая красотень. Отсюда уезжать. Ямка, ямка, оп, ямка, оп, ямка, еще одна. Со всеми перезнакомилась. Хосту сказала до свидания.
все прихвани были наполнены водой. Сейчас уже вода вся испарилась. Я посмотрела сегодня видео, нашла и подписалась на канал, такое интересное, не помню, как называется. Там показано, что случается в мире, какие наводнения, какие землетрясения, потопы и все это прочее. Оказывается, 6 марта какие были наводнения. Вы же помните? В Дубае, в Арабских Эмиратах, какое было наводнение? В Эмиратах, в Саудовской Аравии, в Италии, в России, где-то там он показывает один день, какие были сумасшедшие наводнения, в Англии. Так, тихо. Очень интересный канал. Так все хорошо расписано и рассказано. Действительно, это год какой-то бешеный просто был. И что сейчас в России творится, какие-то наводнения. И аномальная жара, вот это и вызвало такие наводнения. Исход лавин. Тихо. Ямка. Приду домой, сделаю пельмени. Сегодня пишите комментарий на мое старое видео, быстрые пельмени. Которое было почти 2 миллиона просмотров. Птичка сидит. И мне так захотелось пельмени снова. Так что завтра, наверное, я заберусь. И целый день посвящу лепке пельмени. Ну, не целый день, понятное дело, но... Налеплю и для себя, и для детей. Я морозилки замораживаю, и потом везу детям. Какая погода замечательная. Ночью было прохладно. Я не так холодно, как предыдущую ночь. 10 градусов. Этой ночью было 14 градусов. Но все равно было прохладно. Я под утро проснулась, натянула на себя свитерок. Штанишки натянула. Где-то уже ближе к утру. Близок медведя встретим. Ямки. Ой-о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 й
Три счастливых дня были у меня вот здесь, на этом месте. Какой покой, какой релакс, какое наслаждение. Глаза мои просто не могли оторваться от этой красоты. Я надела сотни видео в маленьких шортах, потому что не могла пройти мимо. Я еще подумала, что выставляю. Ну вот раньше, позапрошлом году я была здесь. Или в прошлом, позапрошлом я была здесь. Интернета тут не было вообще. Сейчас молодцы, Инти-Инти, моя компания. Сейчас есть интернет, правда, стримить очень плохо, но видео я смотрела хорошего качества. Так, как тут лучше объехать, здесь или здесь? Поехали здесь, мы не ищем легких путей. Так. Хорошо. Едем далее. Пятемка. А мы пойдем. Пятемка. Шикарный лес. Птички засракали мне все зеркало. Я подошла, сейчас мы с этими мужчинами разговаривали, а у него на зеркалах висят пакеты целлофановые. Я говорю, как ты хорошо придумал? Он говорит, потому что вот эти красные, как они, кардинальчики, они тоже, говорит, засракали мне все мои зеркала. И говорит, я чтобы... И тоже сидели с утра до вечера у него на зеркалах. Боролись сами с собой. И он говорит, я вот натянул эти пакеты, и то они на пакеты все равно летят. Ну, они знают, что там зеркало, ну, все закрыто. А ко мне они, конечно, приставали, вот сколько, 3 дня, с утра до вечера они сидели на моих зеркалах. Сами себя клевали, либо целовали. Интересно, если я поеду туда, там есть дорога, которая совмещается. Ну, там вроде как... Сказали, что очень плохо, не буду рисковать, ладно? Поехали. Я когда ехала сюда, там было сваленное дерево. И проехать под ним я не рискнула, потому что там ветку кто-то обломал. И она была достаточно низкая, она могла мне поцарапать мои солнечные батареи. Поэтому я бежала через кусты, понятно, поцарапала машину. Ну, машина у меня как вездеход, поэтому хася царапается, правильно? Подровняю зеркало. Сейчас начнутся ямки. Вот они уже пошли. Ямки. У меня бензин осталось на 258 миль. Больше, чем пол танка. Вдруг дорогу какую-то делают. Интересно, куда она пойдет? Куда она приведет? Он там тоже дорогу, видимо, копали. Дерево что, убрали, что ли? Или я больше не даю? Ох, тихо. Ямка. Сейчас я выйду на дорогу, и там 2 минуты до источника. Ну тут тоже смотрю, делаю друг друга куда, опять же. Куда же она выйдет? Там вроде льня никакого нет. Тюп! Ямку обойдем. Мы обойдем. А, вот скоро будет дерево. Вот это было дерево спаленное, его убрали. Тут шишки остались. А вот впереди будет. Прямо на дороге лежала. Висела, вернее. Сейчас посмотрим. И вот она уже дорога. Вилочку и вперед.
да. Дорога пошла, все. Источник будет через 2 минуты. Это 19-я дорога. Так, останавливаемся. И поехали. Так, никого нет, никого нет. Поехали. Опаньки, здорово. Инкс, регуляйшн дверя. Очереди нет? Ура, весь источник мой. Весь источник мой. Тут никого нет, значит, вот там я заплачу на входе. Поехали. $13 стоит билет. Я плачу половину. Как senior citizen. Ночевка здесь нельзя. Ну и ладно. Сейчас остановлюсь, заплачу и потом поеду, припаркуюсь. Мне дали надеть вот такую штучку. Я заплатила $7. Пошли. А вот и мой источник. Пошли. Вот я пойду сейчас наплаваюсь и пойду 2 мили раунд-трип. Это где-то 3 километра, 3 с лишним километра. Надеюсь, медведей там не будет. Ну, волков боятся, в лес не ходить, правильно? Swimming access. Мясом пахнет жареным. Я только что поела, доела вчерашнее свое блюдо. Так что я не голодная. Мой источник, мой любимый. Тут можно взять на прокат лодочку. Кстати, как-нибудь в следующий раз возьму. И вон сколько яхт стоят уже. Субботу, воскресенье, их тут просто видимо-невидимо. Сегодня понедельник, поэтому их мало. Чтобы не спотыкнуться. Манати здесь бывают. Ой, какая вода, боже мой. Я отсюда могу зайти в воду. Вот это дом на воде. Постоянно стоит здесь. Вот маленький домик на воде. И вон домик. Ай, красота какая. Рыба прыгает, вон она. Прямо взлетай. Так, я сейчас сюда приплыву. Не буду мешать людям спускать каяки на воду. Я шляпки свои неизменные, которые закрывают мне спину. Пошли плавать. Лучше ничего в жизни не бывает, чем зайти и поплавать в таком источнике. Предупреждение. Аллигатор. Плавайте на свой собственный риск. Здесь нет спасателя. Ну и бог с ним. Ой, какая. Это рай. Сложила свои вещи и пошли. Вода холодная, прихолодная. Что делать? Ой, прям холодная. Ну, конечно, ночи такие холоднющие были. Хотя вода всегда 72 градуса здесь. Она же бьет из-под земли. Ну что, ныряем? Ныряем. Боже, какая вода. Ой, какая водичка. Очки я не поменяла. Твою мать. Сейчас просто туда поплаваю без ныряний. А потом приду с очками, чтобы нырять. Ай, какая красота. Холодная вода, однако. Реально холодная. Идем. О, мамочка. Ой, мамочка, как хорошо. Ой, как хорошо, господи. Ой, как хорошо.
Ой, какая красотень. Все, уже привыкла. По пояс я уже привыкла. Сейчас же еще окунуться нужно. Ой. Пошли пока погуляем. Ой. Боже, как здорово. Была моржиха столько лет и превратилась вот вообще непонятно во что. Ну все, уже привыкла к воде. Вот она, рыба, вот она. Распугала стаю.